Хорошо. А что нужно говорить? А кто будет смотреть это видео? Никто Алло, его не будет привет, смотреть за Александр. собой. Привет, Андрей. Где что? Мне нужно было гитару сегодня взять, что-то вообще ступила. Нужно было спеть это гречка. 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 Почему сейчас? Челик, блин, просто что-то с темой. Я ему сказала, переставайте. Он такой, а что я делаю не так? Я такая, плюс С. Он такой, это не плюс С. Я такая, в смысле это не плюс С? Ну а что? Мне тут придется прописываться. Знаешь, типа, ошибочно выдать варн лизеру, но это почти невозможно. Ну, так кокос может. Вот кокос может сделать. Он Юрию голову на лизерке выдал варн за крышу рифа или там слив не теры рифа. Хелен Гресса получала там, короче, за ЗРК, по-моему. Когда, типа, тебя в мэрии слил бомжик, и ты возвращаешься, и кокос за тобой следил. Холодные стены. Я дальше не помню. Как вы, Почему как же он вы... репорт еще? Давайте обсудим, как же вы добились успеха в своем подразделении. Честно, Я вообще не добился успеха. отношение к сотрудникам. Юра, ты раньше не мог? Ну, что-то про меня тоже скажи, потому что я ж тоже до деятельности стою тут. Ага. Цветок, у тебя много всего. Ну, объектив. Ну да. Не, реально, ты выгоришь. Ты не думаешь, что ты выгоришь такой? У тебя не было такого? Нет. Что сейчас Знаю. будешь делать, а к концу срока вообще ничего не сможешь? Нет? Не знаю, ну, типа, я не особо состав, я только прошу эфиры проводить, а все остальное как-то само. Ну, выиграю, хрен с ним. Я уже... Понимаю. В смысле, ты в обезьяннике? Ты не был в обезьяннике вроде. Ну, я же не была в обезьяннике. Лол, у меня вылетело почти по пейде, я уж испугалась. Так, в сети Жан-Луиджи, Кокос, Франческо и Брайан Хантер. Ну, считай, я... Нет, я... Вы вообще понимаете, о каком бреде мы разговариваем? Что это за дичь? Как к тебе попали такие люди? И пауза по 2 минуты. Посмотрите на бомжа. Прости, я и рос- Оксана, М? Оксана, последи за 408, посмотри, как он просто расселся. Нормально, а чё не так? Что ты? Понимаю. А чё, у нас... Ну, сделает. Вейн крутой игра. Я не могу проверить байк, потому что его вообще невозможно проверить, блин. Это же рандом.
Он Вот на как мне папку еще проверить успеет. ноубай? Вот каким образом я проверю человек ноубай? Но байк? Типа, за Вообще, он палится, он палится. ноубай. Подожди, он палится. Он Я не помню, как палится, он вообще не палится. он палится. Ну как я не помню. Смотри, Но он палится. нет, смотри, предположим, я кучу раз врезался, не падал, у меня нет ноубай, у меня читов нет. Ну, можно попробовать прям в него спавнить машину. Если он не упадет, то ну такое. А если что, Вырубай. извинись. Забанил. Какую же мы дичь порим. Приходит. Такого. Так, чтобы смеем. Когда мы эти ацтеки возьмутся, вот сейчас, короче, типа же Вагас у него срок. Сейчас я на теры посмотрю, подожди. А мне одной кажется, Баллас. Вагас. Да, Да, они баллас. сейчас будут. У них счет. Нет, у них 19-17. У Баллас уже бан есть. 2 бана есть. Ну, давайте объективно. Если у Вагаса срок, могут поставить какого-нибудь лошачка, и ацтеки закоптят, я считаю. Нет, ну смотри, сейчас террор равномерно распределят перед всеми, и придется опять вар делать. А я не знаю, мне кажется, у ацтека мало типа осталось времени. По 19 минут еще, ну да, капец. Вот у меня есть. Сколько я уже отстоял? Подожди, какое сегодня число? Блин, 10 дней. Тут. Хотя вроде быстро пролетели. Да я уже так заем. Ну, ацтека 2 предупреждения, ацтека Баллас не смогли заплатить, все нормально. Еще у Балласа 2 бана, у него нечего, у него террор нельзя отдать, значит, ему просто Таня, какой вопрос был? Балласа снимут завтра, у него уже, он уже 3 дня на расписке сидит. Пролистай чат. Сейчас что-то. Какую проблему? Надо что-то менять в Почему? обществе. Типа как? Привлекать людей, что ли, или что? Короче, сейчас ни хрена не пишу. В баре могут быть скидки? М?